Реакцией, вы давай, давай. Станица Луганская, just now. Why? Абсолютно все вооруженные люди, все военные должны быть отведены из этого района для того, чтобы обеспечить безопасность работы этого пункта пропуска. К сожалению, ракету мы только что запустили, пока никакой реакции с украинской стороны нет. Никаких препятствий для выполнения разведения силы и средств нет. Ворожа сторона не дотримується мінських угод. Вона в обстрілі наші позиції. І, так сказати, Що для нас, для їхньої, що для нашої сторони не, не вигодно це. І чому ми повинні своїх позицій відводити війська? Ми в своїй країні, ми повинні захищати свою країну. З АГС. Сюда О каком разведении может быть речь, если они вот это творят такие провокации здесь? Это же вообще для меня лично это недопустимо, эти вещи. Это с нормальными, а там.